Здравствуйте! С вами Роман Примак, инструктор по выживанию Центра экстремального туризма СИАЛ. Сегодня мы опять в лесу, как видите, пошел снег, и сегодня мы расскажем, как разжигать костер в снежном мокром лесу. Чтобы разжечь костер в мокром лесу снежном, не подойдут веточки, которые все мокрые, сухие. Вот они буквально чавкает вода из них. Нам нужно взять кусок сухого дерева, бревна, расколоть его на несколько частей и настругать сухую стружку изнутри. Это достаточно долгий процесс, чтобы получился костер, где-то нужно час-два стругать стружки. Чем больше у вас будет гора наструганной сухой стружки, тем больше шансов, что костер быстрее разожгется. Сейчас будем это производить. Чем больше у вас будет стружки, тем больше шансов, что костер хорошо разгорится. В каморке папы Карла, когда он строгал буратино, была куча стружки, она была сухой. Костер там легко было сделать, а у нас мокро, замерзшие дрова, сырые, поэтому нужно долго и тщательно готовить растопку для костра. Сложность в том, когда идет дождь или снег, стружка, дрова, которые вы собираете, намокают. Поэтому кусок брезента или кусок полиэтилена вы себе накрываете, чтобы спасти вот эту растопку, которую делаете, от намокания. И вот таким вот образом когда у нас много сухой растопки, уже можно поджигать. В принципе, одной спички хватило, чтобы сухая стружечка тоненькая разгорелась. И потихоньку накладывать. И уже затем мокрые веточки будут просыхать на этом костре, на дыму и гореть. Когда у нас разгорается костер, можно ложить уже мокрые веточки, но обязательно в форме шалаша. Тогда дым и тепло просушивает потихонечку, тяга вверх идет, сушит ветки, делает их пригодными для огня и начинает уже гореть все больше веточек. Вот начали сохнуть мокрые ветки, сразу видно, пошел дым. Они подсохнут и потом начнут больше гореть, и затем мы толще будем окладывать. Как обычно, чем больше мы трудимся, тем качественнее и лучше эффект нашей работы. Поэтому мы немножко построгали стружек, набрали веточек изнутри сухих. И когда стружка долго разжигалась, потом уже она взялась огнем, затем мокрые ветки легли на стружку, просохли. После тоненьких веток большие ветки, наш костер активно загорелся. Подчеркиваю, с одной спички. Мокрый замороженный лес заработал. Костер у нас получился. Все реально, мы ничего заранее не готовили. Поэтому работайте в дождь, в снег. Бревно на 4 части разделили, настругали стружки, вспомнили Буратино и папа Карло. И вуаля, у вас костер. С вами был инструктор по выживанию Центра экстремального туризма Роман Примак. Подписывайтесь на наш канал. Пока, до новых встреч!